Ребят, всем привет! Керхер. Нужно друга выручать. Срочно керхер запускать. Жужжит и ничего не качает. Притом, когда это все пытается запуститься, то даже лампочки пригасают. Есть подозрение, что здесь трехфазный двигатель. И, соответственно, для питания от однофазной сети есть фазосдвигающий конденсатор. Ну, возможно, не трехфазный, но ему нужен сдвиг фаз. Для этого стоит конденсатор, и обычно этот конденсатор выходит из строя. Нужно разобрать. Никогда еще этих керхеров не разбирал. Здесь вижу, есть отверстие. Раскрутить и посмотреть. Найти этот конденсатор, проверить с помощью транзистор-тестера. И если нам повезет, то мы друга сможем даже очень быстро выручить. Ну что ж, let's go, поехали. Для разборки нам понадобятся звездочки. Тэшечка 15, по-моему. Так и есть. Вот такие вот винты. Смотрите, колеса будут мешать при откручивании. Нужно будет поддеть и вытащить колесо. Откручиваем под колесами винты. И вот что внутри. Просто двигатель. Что интересно, заземляющий вывод болтался. Вот он, этот конденсатор. Нужно каким-то образом добраться. Но я так предполагаю, что это конденсатор. Ух, да. И он раздулся. Стопудово проблема в конденсаторе. Надеюсь, что, конечно, все остальное живое. 25 микрофарад. Переменка, естественно, на 450 вольт. Вот такой вот конденсатор нужно достать. Но сейчас мы попытаемся что-то поставить взамен. Хотя бы, чтобы проверить, что двигатель все-таки вращается, что он еще не окончательно сгорел. Снимается конденсатор элементарно. Смотрите, вот вытащил двигатель. Вот и все устройство керхера. Это у нас выключатель. Так вот, он просто снимается. Этот конденсатор, видите, там внутри вставляется. И вот его параметры. Это не конденсатор, это бочка с воздухом. 37 пикофарад. Вот такие вот дела. Ставим конденсатор, кратковременно жухнем насосик, попробуем, что все вращается. Ну и можно как бы заниматься поиском конденсаторов. Вот и весь ремонт. История вот такая. Смотрите, когда-то делал для таких вот дел выводы. Значит, подключил конденсатор 16 микрофарад, 250 вольт. Кратковременно должен выдержать. Пытаюсь включить. Сейчас все нормально работает, но предварительно опять гудело и ничего. Я уже засомневался, думаю, либо нет контакта, либо КЗ. И тогда нужно проверить, что у нас здесь на этом конденсаторе, есть ли напряжение. Подсоединил. Вижу, когда кратковременно включаю, что появляется напряжение около 100 с лишним вольт. То есть конденсатор нормально подключен к схеме, но почему-то где-то есть клин. Пару раз поклацал и, видите, все расклинило. Прекрасно. То есть двигатель рабочий, керхер будет рабочий, если заменить вот этот конденсатор. На этом ремонт закончен. Всем спасибо за внимание. С вами был Андрей. Канал «Сделай все сам». Ну а достать конденсатор, то бишь его купить, дело техники.